укрываемся здесь со дня переезда. Чтобы никто не узнал, что мы такое. В каждом звуке, что издает дом, я слышу их. Долго ждать они не будут. Веришь, что двое могут сделать нечто настолько противоестественное, что на них падет проклятие? И что после оно падет на их детей? И на детей их детей? Спой это, и мы вне опасности. Мальчик и девочка, вот вам наказ. Полночь настанет, ложитесь в тот час. Этот дом говорит с нами. Он принадлежит нам, близнецам. Вы на порог не пускайте. Они уже идут. Здесь жить вам вдвоем до конца ваших дней. Ваши родители самоубийцы. Они утонули. Завтра я уеду, с тобой или без тебя, чтобы не стать кем стали они. Я вас знаю, вас и вашу семейку. Думаете, я не в курсе, что в том доме творится? Нет имени тому, что мы.